Юго-восточных сепаратистов Путин сливает. Это было очевидно уже очень давно. Даже по градусу истерики на российском телевидении этот градус явно спал, колесико подкрутили. Задача Путина сейчас одна. Она всем очевидна. Вылезти из этого дерьма в наиболее приличном виде. Понятно, что ни о каком присоединении Юго-Востока к России речь не идет. Это только уж совсем для буйнопомешанных. Понятно и то, что никакой Донецкой республики не будет. Это тоже абсолютно очевидно. В общем, по сути дела, Россия просто примитивно кинула uh, юго-восточных uh, активистов, сепаратистов, ополченцев, назовите их как хотите. Это, кстати, очень заметно по их действиям, потому что там же какая-то просто свадьба в Малиновке. Они реально ничего не делают. Так же, как и украинские войска ни черта не делают. Просто какой-то цирк. Значит, украинские войска входят, сепаратисты исчезают. Украинские войска вешают флаг, фотографируются на фоне флага и уходят. Как только они уходят, откуда ни возьмись, появляются сепаратисты, вешают своего веселого Роджера, фотографируются на фоне этого веселого Роджера, потом опять приходят те, ну, в общем, шаг налево, два шага направо, шаг вперед, два шага назад. Ясно, что обе стороны тянут время. Но сказать, что у них симметричная позиция, конечно, нельзя, потому что сепаратистам этим несчастным ловить просто нечего, потому что Москва за них вступаться не будет. Соответственно, вариант один у них остается, как вылезти из всей этой истории, по возможности, сохранив морду лица для Москвы. Вот и все. Получит ли Путин что-то взамен? Я очень сильно сомневаюсь по той простой причине, что у Запада нет никаких причин отступать. У Путина есть все причины отступать, а у Запада ни одной. А почему сейчас тогда вот последовали эти заявления? Что такое случилось? Ну как почему? Потому что на 11 число намечен этот, так сказать, референдум, который крайне выгоден, естественно, киевской власти и Евросоюзу, потому что референдума там никакого быть не может. Если нет ни наблюдателей, ни организации, ни избирательных комиссий, ничего, но ну, это будет такое, ну даже не свадьба в Малиновке, я уж не знаю, какой литературный аналог подобрать. То есть, они могут объявить любые цифры голосования, любые результаты, это интересно только им. В этой ситуации им надо как-то из этого, им я имею в виду, сепаратистам и их а, московским заказчикам, из этой ситуации надо как-то выползать, а времени осталось всего ничего. Значит, по-видимому, Путин предлагает такой размен Евросоюзу. Мы переносим этот самый замечательный референдум, то есть не переносим, а мы его просто отменяем по факту, это очевидно. Мы отменяем референдум, а вы, Украина, переносите дату выборов президента, ну и одновременно, например, с выборами президента проводите какой-то референдум о федерализации, о расширении прав регионов, еще о чем-то. Я думаю, что Украина на это не пойдет. И не пойдет она на это по абсолютно простой причине, потому что выборы президента Украины объявлены давно. Это не цирк, это не шоу, в отличие от референдума о Донецкой республике. Это вполне серьезное мероприятие. Приглашены сотни участников, есть списки избирателей и так далее. Поэтому какой смысл Киеву отказываться от выборов? От страха перед Москвой? О чем боятся? Москва по-любому, при любом раскладе, сейчас абсолютно ничего Киеву не сделает. То есть войска она на Украину не введет, а больше Киева бояться нечего. А то, что Москва войска не введет, было очевидно с самого начала. Я имел честь об этом долдонить в вашей студии примерно месяц назад, и отнюдь не только я, а все вменяемые наблюдатели говорили, что никакого ввода войск России на Украину не будет. Так что в этой ситуации боятся Киеву? И почему надо прогибаться и отменять президентские выборы? Я, по крайней мере, таких резонов явных резонов не вижу. Может быть, они есть, какие-то скрытые резоны, но на поверхности их не видно. Ну, то есть завтра, когда нам говорят, что вот мы в Донецке проголосуем и скажем свое решение по референдуму, завтра, скорее всего, мы узнаем, что референдум откладывается на неопределенный срок. Ну, это мы уже узнали, Путин сказал, какой референдум. А, то есть вам достаточно слова Путина, а там люди на местах, это как бы... Ну, какие там люди? Разные? Разные, вот именно. Приказ хозяина Закон. Велит куси, кусает он, велит скули, скулит, Юлит. Все как хозяин повелит. Мне на самом деле жалко тех людей, которых просто заморочили, обманули и кинули. Сделали их самой мелкой разменной монетой, с которой даже в метро не войдешь. С другой стороны, они же тоже не дети малые. А взрослые люди, они что, не понимали, что их разводят и используют. Но если они не понимали, ну, тем хуже для них. А если они понимали, ну что ж, они тоже развлеклись, порезвились, себя показали. Я еще раз повторяю, свадьба в Малиновке, власть переменилась, атаманы там всякие, народные атаманы, народные губернаторы, народные мэры, как развлечение, как шоу годится, ну, несколько людей погибло, действительно. И да, если бы вот не было жертв, ну, наверное, как-то можно было бы говорить о развлечении. Давайте мы сейчас сделаем буквально минутный перерыв, после чего программа «Особое мнение» с Леонидом Розиховским продолжится.